Так, ну что, девчатки, идем. Что там, Санек? Муся, у тебя глаза горят. Муся, Мусякин. Мусякин. Сашонок этот. Давай. Угу. Баклажаны. Ой, какой аромат. Какой аромат. У нас две, да, Саш? А? Две более-менее, да, решетки? Надо еще прикупить. Угу. Остальные уже поистрепались. Угу. Прям вот, девчат, 2 дня дуло. Дуло вообще. Просто мы устали от этого. Смотри, пошла куда-то. Шмоня, пускай. Иди сюда. Иди сюда. Пускай гуляет. Мы напаренные с Саньком. Намытые. Готовим ужин. У нас сегодня романтик. Романтик дубовый и романтик. Там еще дубовый веник горит, вообще будет. Да? У нас сегодня романтик. Мы сегодня с Саньком вдвоем. Романтический ужин. Готовьте так скумбрию, очень вкусно. У нас все такое по-спартански. Фонарь, да. спартанский. Улица, фонарь, забор. Висит там он, тройник. Ну, потому что девчатки это жалуются, говорят, вас не видно, уже освещайте как-то. Но Санек это посмотрел вот эти прожекторы уличные. Да, возьмем такой светодиодный. Можно вот сюда его установить. Потому что готовим-то на костре часто. Тишина. Вообще ветер хоть ушел, аж в ушах перестал звенеть. Угу. Тишина и покой. Тишина и покой. Тихо, как в раю, да? Муська только он что-то Муся, иди сюда. высматривает. Лошадей своих смотрит. Ага. Сегодня пробежала лошадь по улице. Как же она кричала. Сорвалась. Лошадь еще такая. Угу. Мы с тобой одни ночуем, да? Да что такая тишина в выходные. А мы всегда одни ночуем, да, Саш? Помнишь, вообще года 3 назад вообще никто не ночевал? Вообще никого не было. Это вот сейчас как-то народ. Не, когда мы жили здесь, ночевали, кажется. Вообще никого не было, помнишь, да? Мы одни здесь. А дядь Вова иногда. Да, царство небесное тоже помер. Дядь Вова иногда. У нас с улицы в этом году умерло 2 человек. Вот так вот, ребятки. А зачем ты, Саша, обжигаешь? А там этот же жарили, видишь, он остатки оставил. Почему мы жарили? Утку. Утку жарили. Шашлыки. Да. Они остались эти жирные. Потом надо будет остудить их. Ну, потом да. только выкладывать. Видишь, ага. жир сгорает. Жир. Ой, собаки лают. Караван идет. Да, Санек? Рыба плывет. Ой, как хорошо. Сейчас вот так дышится. Еще сегодня ночью... Да, еще сегодня ночью прошел дождь такой. Прям все было сыро. Сейчас это все поднимается, весь озон такой. Девочки. Елка. Елка с каждым годом. Мы когда купили дачу, елка была вот так. Смотрите, как вымахала. Угу. Да. Ну, вот такая красота. Тише благодать. Тише благодать. Ну, прям так это прохладновастенько, да? Ну, а что, дождь, ветер был. Угу. Ну, все, девочки. Я жду от Санька угли. Так, ну что, мои хорошие, делаем двойную фольгу. Двойную.
Выкладываем. Порезала лучок, перчик. Все это дело выкладываем. Прямо так руками. На фольгу. Берем рыбку. Покладываем. Порезала лимончик вовнутрь. Все это дело. Так. И сверху еще немножко овощами. Все это дело нам надо закрутить. Делаем вот так. Вот так, девочки. И на мангал. Надеюсь, что все сохранится, нигде ничего не пробежит. Все. Ой. О, какая красота. Да? Обалдешно. Ничего не горит. Эффект духовки. Еще остались у меня Угу. Ну все, я там теперь приготовила все, тоже. я сейчас все поставлю. Все, Ну все. А? Уже пахнет. Даже пахнет. жар вообще. Ой-ой-ой. Переворачиваем и посмотрим. Вот. Пускай овощи должны быть. Жар. Жар, конечно, изумительный. Так, ну все. Баклажаны готовы. На костре делаем наш тещин язык. Санек там рубит дрова. Это будет очень вкусно. Баклажаны прям сухие. Прям такие прожаренные хорошо. Без грамма масла. Клетчатки. Помидора. Обалдеть. Ну и все. Все знают, как это делать, девчатки. Но это просто с печеными баклажанами на костре. Это очень вкусно. Это будет очень-очень вкусно. Меня Санек любит. Вот это блюдо.
Вкуснятина.